сюда нажать, чтобы снимать начать, да? Мы уже снимаете. Да? Понравилось. По душе пришлась, я тихо выйти. Серьезно, не получилось, заговорить, как не складывалось. Кому надо? Они ведь дураки, а я не согласна. Вы шатали, хотели? И шуруйте с тобой, урожай обрабатывать. Вот молодца. Я с вами не буду. Так что давайте, сами разбирайтесь. Запись. Женщина, по хозяйству. Света тебе натравила, что я против. Что знаешь? Какая? Они постоянно нам коллеги какие-то пакости придумывают, терпела не дают. Никому не было. Знаешь, почему честно, сынок? Мужика у нее нормально, вот не было. Да было у нее. Перела останется, не протасывается. Теперь мы дадите здесь того мужика. Что ты не хотел? Посади. Ты путем, да? Сынок, ты это, ну честно.